Всем привет, друзья! Батарея на автомобиле разрядился полностью. Вот сейчас покажу. В итоге оказалось, что проблема не в батарее, а проблема в автомобиле. Потому что после замены батареи я уже купил новый варта. Поставил новую батарею, но все так же батарея разряжается. Когда 2-3 дня стоит, батарея также разряжается, как этот. Ну не 1165, но там 12-1180. Так что в итоге оказалось, что я зря заменил батарею.